расписание по выпуску роликов на июнь. В этот раз вот дотянула я до последнего практически. Сегодня у меня 26 мая, и вот у меня впервые вот так, что даже месяц еще не доснят. Но это связано опять-таки с тем, что сейчас я огородничала целых 2 недели на огородном балконе и делала ремонт в туалете, поэтому вот прям дотянула, получается. Так, вот это я оставила планер буквально на 5 минут в развернутом виде. Тамара ему ноги приделала быстро. Так, в общем, я сниму планер. Он выйдет в пусте 27 мая и 3 июня в ютубчик. И вот мне сегодня надо бы тоже еще пустые баночки снять. Ну хотя бы. А завтра уже поеду по магазинам. Сегодня вообще плохо спала. Сонная, не могу растормошиться никак. Ну, как бы я спала сама по себе нормально. Но в силу того, что у меня не очень дышит нос сейчас. Ваня сказал, что я храпела. И он меня толкал всю ночь. Говорю, вот вместо того, чтобы встать и уйти, как я это делаю, когда он мне мешает спать в другую комнату, нет. Сам не спал и меня толкал. Так, ладно. Лирическое отступление. Июнь. Пусть июнь. Ранний доступ. Пусть и ютубчик. Лето. Лето в формате лета. Будет у меня оформление. Ну, лето же правильно. Так, здравствуй, лето. Принтер до сих пор не починили. Ваня вновь составил заявку. Вчера буквально. Так, здравствуй, лето. Джаред лето, конечно, у меня здесь будет. Ой, в общем, ждем. Не могу снимать ни макияж для фото, ни какие-то коллажи, ничего. Вот качество вообще ужасное просто. Так. Как-то синее все. Надо разбить. Да. Вот почему я так раньше предыдущие разы не делала. Можно же вот так сделать. Распечатать весь июнь. Ну, июнь же. И вклеить. Вот тебе все видно. Наглядно, чтобы не сбиваться. Ну и вот. Не зря я вырезала эту вырезку. У меня будет день рождения 8 июня. Я близнецы. Ой-ой-ой. 44 года уже. Это просто кошмар. Ну, внушительная же цифра, согласитесь. Уже не девочка. Так, что-то мне кажется, мне все не поместится. Это велосипед, если что, в поле. Не очень понятно, что это такое. Так. Так, внахлёст, что ли? На Джареда чуть-чуть. Так, прошу прощения, если я там буду заговариваться. Правда, сплю вообще на ходу еще. Кофе уже один выпила, но не работает пока. Жду прихода. Так, ну вот так, наверное. Так. Во, так. Все равно ерунда какая-то получается. Ладно, сейчас можно клейками еще подклею сюда куда-то. Пусто. Думала, много будет вырезок. Ладно, пусть пока лежат. Пусть пока лежат. Все так вот эти наклейки. Вот эти.
В общем, с расписанием я себе всю голову сломала. Я прям не знаю, что ставить. Какие ролики. Ну, если его починят, конечно, все это будет еще меняться. Так, немножечко под углом, чтобы не видно хоть что-то было. Ну, начинаем. Как обычно. 3 уровня подписки. Первый уровень.
рисуночками и обвожу их. Вот только не знаю, чем лучше обводить. Пальцем или кисточкой. Вот это напишите. Так. Ап. Фу. Фу. Ой. Так. Воскресенье. Конечно же, каталожка. Каталог. Фаберлик. Каталоги любят все, мне кажется. Ну или практически все. Так. Вот тут я хочу немножечко, вернее, вот тут наоборот, где-то с начала месяца я начну только снимать моменты для влога. Сейчас ближайшую неделю до конца мая хочу отдохнуть, очень устала бесконечно носиться с камерой по квартире. Так, влог. Ну вот за 10 денечков на один ролик я чего-то наснимаю. Вот так обычно происходит сейчас. Четверг. Четырнадцатое воскресенье. Магазин. Знаете, как правило, одна часть зрителей топит за магазины, а вторая за влоги. Ну и третья, соответственно, за настольные ролики. Каждый просит свое, а разорваться, конечно же, я не могу. Не знаю, что делать. Так, 16-е. Распаковка продуктов. Так, ну, как обычно, рядом лежит Тамара, не пугайтесь, там потусторонних каких-то звуков. Храпение и бурчание, это она. Продукты, да, вот это у меня почерк в этот раз. Через одну букву, одна прописная, другая печатная. Продукты. Так. Ой, да, не снимала, получается, я недели 2,5 настольные ролики. Ну и маникюр не делала. И плюс все это, ну сами понимаете, ремонт, земля. Я еле вчера отодрала пальцы. Ну, хотя, конечно же, в процессе дороги щеткой вымывались, но землю до конца не отмоешь, огородники поймут. Это вчера ужас был какой-то, как я делала маникюр, очень долго. В порядок приводила ручки. Так, влог. Соответственно, вот и вся изрезанная там пальцы проткнутые. Особо умный мне периодически пишет, что я режу вены. Ой, господи. Так, влог. Так, еще один влог. Вот тут, между ними, начинаем где-то с 10-го. Там события будут происходить. Соответственно, мой день рождения, подготовка к маминому день рождения мамы 20 июня, поэтому наберется тут тоже. Будут активные денечки в плане съемок для влога. Так. Это кто? 21-е. Макияж в камере. Иногда тоже просит. Иногда выпускаю. Макияж в камере. Вот еще что. Помните, у меня были распаковка всякой фигни. Видео, где я собирала, не собирала, нет, видео не собирала, правильно это за кадром делала. Миши, вот эти лаки Миши, там всякая вот эта ерунда из магазинов. В общем,
Все это я собрала, все, что можно было, ну, склеить между собой. Отложила, и вот хочу что-то из этого всего делать. Какую-то композицию сумасшедшую. Мне кажется, будет сумасшедшая какая-то. Либо есть у меня еще идея купить вот этот мягкий пластилин. Либо с ним что-то и с этими фигурками сообразить. Либо мне хочется из этого мягкого пластилина попытаться сделать вот этот свой логотип, который вот в этом углу всегда находится в YouTube. Ну и заставка моего канала. Этот смайлик в наушниках хочу попробовать. Ну, напишу пока вот тут пластилина, там разберемся. Пластилин же, да? Ой-ой-ой. Пластилин, по-моему. Так. А вот вдруг, если у меня получится эти логотипчики свои делать, но не особо какие-то огромные, не такие, ну, не знаю, как теннисный мячик. Если они хорошо получаться будут, может разыгрывать их периодически. Вот какая у меня мысляющая. Так, четверг. Магазин. Но я опять-таки не пишу какой, потому что я еще не знаю. Но по-разному получается. И вот планы на один еду у меня не получается. В итоге иду в другой. Так, 28 воскресенье. А тут я хочу какой-то журнал. Не знаю, поищу. Какой-то с интерьерами, с модой, вот что-то такое. Хочется мне. Но необычный, где вот вечно эта реклама косметики. Но опять-таки как пойдет. Так. И да, в очередной раз бросала голосовалку для первого уровня в Бусти. Будете ли смотреть влоги? Я уже много раз спрашивала. Желающих всегда было не особо. В этот раз проголосовали на 100%. Что-то, ну, окей. Вот как раз сегодня на первый уровень этот выйдет. Ну, это у меня сегодня на первый уровень 54, по-моему, минут. Ну и вот. Так как перерыв тут тоже такой не маленький, скорее всего будет большой влог. Так, что касается раннего доступа. Вот опять у меня набрался целый огромный мешок для распаковки всякой фигни. Там в основном из пятерочки ам-нямы. Вот мне их очень интересно распаковать. Я не видела их вживую, не знаю, как они выглядят. Просто напишу фигня. Так, фигня. Получается. Так, среда. Господи. Где получается? 3.06. Среда. А это выходит через неделю. 10.06. Среда. Так. Вот тоже магазин. В YouTube я стараюсь чередовать через ролик настольный магазин, потому что тоже 50-50 пополам желающих. Кто-то любит одно, кто-то другое. Так, 10.06. Среда. 17.06. Среда. Так. Набрался тоже целый мешок, пустые коробочки, упаковки. Пустые коробочки и упаковки. 17.06. Среда. 24.
снимать, чтобы у меня не было задержек по средам и через неделю. Так, давайте вот эту сторону сейчас заклею наклейками. У меня начала щелкать, как она называется, запястье. Все. О. Ничего не могу с этим поделать. Я так стараюсь руку вот так прямо в кадре переносить. Ну, вот такова болезнь. То там, то там. Специально вот, да, я оставила побольше промежутки, чтобы вот эти шикарные наклейки сюда влезли. Боже, какие они прекрасные. Маяк, море или океан. Так, я не знаю, в этот раз мне закрашивать тут вот потом яркими тенями или нет. Я подумаю. Ой, какие наклейки здоровские, вообще не могу. Потрясающего качества. Плотные, плотные. Оп. Так. Как чтобы... Ой-ой-ой. Наискосок хочу как-то. Вот так. Что не влезет на уголочек или сюда. Что-то поменьше надо. Или как ее? Не, уголочек вот этот заклею все-таки. Так, ну тут понятно, что по средам все, поэтому залепляю. Потому что махрятся вот эти углы. Часто теребонькаю страницы. Так. Хотела, конечно, на эту сторону эти наклейки оставить, но тогда эта страничка будет пустая. Тоже сейчас залеплю. Ой-ой-ой, нет, стой. Стой, стой. Да стой же ты. Как не слиплись там. Чуть вылезает, ладно. Знаете, еще какой частый вопрос. Кстати, может быть, мне бросить в YouTube голосовалку. Ну, потому что в YouTube, ну, зрителей, как сказать, опять, господи, обновляются в пусте. Пусть практически все постоянно в YouTube новые появляются. Не голосовалку бросить, а вопросник, чтобы задавали вопросы для болталки какой-то. Не факт, конечно, что она будет с лицом. Болталка, вопросы. Ой, ответы на вопросы. Вот о чем я говорила. У меня пока голова еще не очень работает. Надо просыпаться как-то. Не знаю как. Я подумаю. Не знаю. Хотя вот прям хочется мне вот это уже снять, броситься. Снять да выбросить ненужное. В общем, если время будет, возможно, дополнительным каким-то роликом выпущу. На съемку я имею в виду, если будет время на все это дело.
вот лишнее уже, вот зачем я отклеила? Вот это уже лишнее. Что вам еще рассказывать? Огородничаю вообще. На улице же похолодало резко. Но это я все во влоге еще расскажу, покажу. У меня, в общем, цукини подмерзли на балконе. Но неожиданно резко упала температура. В ночь вроде как там буквально несколько градусов тепла было. В общем, не знаю, вышивут они у меня или нет. Все это перетащила, конечно, уже. И вот позади меня на шкафу стоят помидоры под фитолампами на кухне. Огурцы, цукини, там все остальное. Огурцы на кухне перевязала. Они же были подвязаны на балконе. Это ужас вообще. Все это перетащить, тут тонну земли. С этими уже подвязавшимися огурцами. Но аккуратно все это переносили. Ваня нес коробку, а я их вот так за веревки, к которым они подвязались. Ну и в 4 руки все это перевязывали. Кораблик. Так, вот так. Влог этот я уже сняла, да, вот вчера-то сняла, на четверг уже загрузила. Огурцы классные. Огурцы вообще живые. Всех живых. Перцы никак не высушить, что они не растут нифига у меня. Ой, ну ладно, что, ребят, первый опыт в жизни вот такого громадного одновременного высаживания чего-либо. Посмотрим. Так, книжка. Так, ну и пару штучек вот осталось. Якорек и компас. И шерсть. Сейчас соседи спят еще. Еще 8 утра нету. Сейчас мне надо будет пустые банки снимать. У них начнется, как всегда, какой-то ад творится у них, когда я снимаю пустые банки, либо распаковки какие-то. Вообще, в какое бы время не снимала, кстати. Так, компас. Вот сюда и вот сюда хочется по одной штучке. Давайте вот это. Ой-ой-ой. Стой. Это сюда. А сюда какую-то надпись. В очередной раз хочу сказать Даше огромное спасибо за все вот эти наклейки, которыми она меня одарила. Вот это мне Лена высылала. Вот эти вот красивущие всех, там так много еще. Так.
неугомонная Ша. Нет. Так, не так, так, не так. Фигня. Еще хуже. О, проснулись козлы. Соседи. А, вот так тогда. Это вообще непонятно, да, что изображено. В общем, тут дворец какой-то напоминает мне Екатерининский. И вот кусты висят. Либо, что ли, цветет. Не знаю, что это. Я уже забыла, давно распечатывала. Ну, в оригинале, конечно, качество хорошее, все было видно. Так. Тут дыра и все. Как ни крути. Ой. У меня какой-то один год был, я забыла. Вот прям, мне кажется, года 2 назад это было. 2-3 года назад я забыла о своем дне рождения. И такое бывает. Кошмар вообще. Ну, вспомнила в тот момент, когда меня поздравлять начали. А, нет, вру, это замужество было. Вот, точно. Это замужество. Так, пока не уставание напомнил. Так, ну более-менее, в общем, страничка получилась. Пойдете. Пойдете. Не знаю, вот этими между собой склеивать, ну, бесполезно они. Они же прозрачные. Не будет видно. Ладно.